7 декабря 2021 года на электронную почту пресс-службы Департамента полиции Жамбылской области поступило письмо с пометкой «Важно». В сообщении было указано, что на автомагистрали А2 возле развязки в село Мешки Жамбылской области застрял автопоезд с крупногабаритным грузом. Указанное сообщение в ту же минуту было передано командиру батальона патрульной полиции ДП Жамбылской области, который незамедлительно отправил ближайший экипаж на помощь. Патрульные полицейские оперативно прибыли на место. При их сопровождении крупногабаритная машина проследовала задним ходом 5 километров в обратном направлении для разворота.